Здравствуйте! Сегодня предлагаю вашему вниманию распаковку и обзор батарейного блока BG E21 для фотокамеры Canon 6D Mark II. Но начну я не сразу с обзора, а с истории покупки этого блока. К процессу покупки дорогих вещей я всегда подхожу очень скрупулезно. То есть вынашивать идею покупки чего-либо я могу месяцами или даже годами. Так вот, к покупке этого батарейного блока я шел долго, месяца 3 точно. Взвешивал все за и против, сравнивал с конкурентами, искал, где дешевле купить. С помощью e-каталога нашел самую дешевую цену в 2400 гривен. В Украине тогда это было около $90 или 6000 рублей. За все это время минимальная цена в Украине была у магазина Allo и оставалась стабильной в 2400 гривен, а остальные предложения были знатно дороже, от 3200 до 3600 гривен. А цена аналогов неоригинальных была 1800-2000 гривен. И вот, когда я все-таки решился купить, я оформил заказ на сайте Allo. Буквально через 10 минут после заказа я обнаружил, что цена этого батарейного блока на том же сайте Allo поднялась до 3600 гривен. Ну все, подумал я и стал ждать звонка от менеджера магазина с новостью о том, что цена была не актуальна, мол, это ошибка и не мог он столько стоить, и что якобы надо сделать перезаказ по новой цене. Ну, как бы в принципе это произошло с любым другим магазином. Но, к моему удивлению, никто так и не перезвонил, и уже на следующий день я забрал с почты батарейный блок по той самой цене, за которую я его заказал. Так что к чести магазина Allo отмечу, что они просто красавцы. Ссылку оставлю в описании. Комплект самый что ни на есть скромный. Это краткий буклет с инструкцией и сам батарейный блок с защитной крышечкой контактной группы. Вес устройства в 270 грамм почти не чувствуется на фоне всего моего обвеса. Качество материалов отменное и не уступает материалам самой зеркалки. Корпус батарейного блока и прорезиненные вставки имеют ту же фактуру, что и фотоаппарат, благодаря чему не нарушается общий вид. Винт 1/4 дюйма прикручивается к штативному отверстию фотоаппарата за пару секунд, так что это не занимает много времени, если вам понадобится часто его откручивать и прикручивать. Также присутствует блокиратор кнопок батарейного блока, но я выставил его в положение ON, так как он никак мне не мешает в работе с фотоаппаратом. И нажатие, и ход клавиш практически не отличить от клавиш фотоаппарата. Да из чего бы, если это оригинальный батарейный блок фирмы Canon. Подпружиненные контакты прикрыты защитным колпачком. Я сначала носил его в рюкзаке с фотоаппаратом, вдруг пригодится, но позже выложил, так как вообще не снимаю батарейный блок. Этот бустер подходит лишь к фотоаппарату Canon 6D Mark II и наоборот.
Внутри видим металлический каркас, что, несомненно, плюс для надежности, так как хочется доверять батарейной ручке, когда на одном ее винте держатся техники на 3-4 тысячи долларов. У меня пока только один аккумулятор для фотоаппарата, это его родной, который шел с ним в комплекте, LP-E6N. Поэтому пока в бустере буду пользоваться лишь им одним. Но зачем тогда батарейный блок, если нет второго аккумулятора, спросите вы? Потому что к энергонезависимости этого фотоаппарата у меня вообще нет претензий. Одного заряда хватает минимум на 2 часа видео или на 1200-1400 фотографий. Поэтому непредвиденно он у меня еще ни разу не выключался. А вот к хвату у меня есть много претензий. Хоть 6D Mark II довольно большой фотоаппарат, и с каким-то малым объективом его комфортно было бы держать, но в 90% случаев у меня на фотоаппарате установлен объектив 24-105 второй версии, который сам по себе тяжелее фотоаппарата, и вспышка с 4 пальчиковыми аккумуляторами. И полный этот комплект весит 2 кг 100 грамм. Да, бустер придает этому еще и свой вес в 270 грамм, но с ним хват становится значительно удобнее. И в портретном положении фотоаппарат держать теперь гораздо комфортнее. А второй аккумулятор я, конечно, докуплю, но со временем, потому что оригинальный это тоже почти 100 баксов. Работает батарейный блок со старыми аккумуляторами LP-E6 и обновленными LP-E6N. Для того, чтобы установить батарейный блок, нам понадобится снять крышку отсека. Благо это делается в одно движение, отодвинув вот этот вот рычаг. Чтобы не потерять крышечку отсека и чтобы она всегда была под рукой, вдруг вы захотите снять бустер, на самом батарейном блоке предусмотрено крепление для нее. Таким образом, крышечка всегда будет храниться в надежном месте и не потеряется, выпав из очередного кармашка рюкзака. Аккумулятор устанавливается в любое гнездо без разницы. Кстати, на рынке присутствует несколько аналогичных батарейных блоков, но не оригинальных. Стоят они порядком дешевле, около 1800-2000 гривен на момент покупки мною этого бустера. Но учитывая то, что мне удалось купить оригинальный бустер лишь немного дороже, смысла тут экономить не было. Зато сейчас немного курс просел, и разница в цене оригинального и стороннего ровно в 2 раза. И даже не знаю, как тут поступил бы я сейчас. Для предыдущей модели фотоаппарата был в продаже неоригинальный бустер, где вместо аккумуляторов LP-E6 можно было установить 8 пальчиковых батареек или аккумуляторов. Но мне страшно представить, насколько бы потяжелел комплект, если бы в нем стояло еще и 8 аккумуляторов. Но пока для 6D Mark II я такого бустера не нашел. Кстати, если вы пользуетесь не нашейным ремнем, а рукоятью, то при использовании батарейного блока со временем рукоять не сотрет вам весь угол фотоаппарата, и для нее снизу бустера есть отдельное надежное крепление.
Также слева внизу вы можете заметить резиновую заглушку, которая позволит вам использовать адаптер переменного тока, не снимая батарейный блок. Выглядеть фотоаппарат стал просто монструозно. Сдалека кажется, что держишь в руках 1DX. Раньше я не пользовался батарейными блоками, но теперь мне кажется, что я не смогу уже без него обойтись. В покупке батарейного блока есть несомненные плюсы, такие как значительное улучшение эргономики и хвата, использование двух батарей, так что заряжать придется по минимуму и заряд будет казаться вечным, увеличение срока службы каждой батареи, удобство при портретной съемке. Гораздо лучшее крепление для бокового ремешка, для кисти, так как его теперь нет необходимости крепить на винт штатива. Боковой доступ к камере, что удобно, если она у вас на штативе. И теперь сменить аккумуляторы вы сможете, не снимая фотоаппарат со штатива. И также большим плюсом является внешний вид камеры, который просто преображается на бустере. Для простого неискушенного клиента, чем больше фотоаппарат, тем профессиональнее фотограф. Из минусов можно отметить лишь значительное увеличение габаритов камеры, хотя оно нивелируется значительным улучшением хвата. Хотя батарейный блок с двумя аккумуляторами будет весить как 60% тушки без объектива, а с одним аккумулятором как 47% тушки. Ну и цена, конечно, тоже минус, хотя бывают и такие вот подарки судьбы, как в моем случае. В меню камеры емкость и модель каждого аккумулятора будут показываться отдельно. В общем, взвесьте все за и против и примите решение сами. Но для себя я решение принял и нисколько не жалею, тем более за такие деньги. Ну а вы ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а я пошел пилить для вас очередное интересное видео.